Надо, наверное, поблагодарить тех, кто нас принимает сегодня в гостях. Это Матаджа Люба, Гиридхари Прабху. Иджай! Главное, что мы здесь не натворили ничего плохого им. Стены не расписали, Харе Кришна. Мы же еще не ушли. Просадом будем расписывать по стенам. Благодарность. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна.
Hare
Hare
Харе Кришна. Сарватна Прабху